Зяблик. Размером с воробья, но более удлиненной формы и голова меньше, а крылья и хвост длиннее. У самца низ тела винокрасный, голова серо-голубая, лоб и крылья черные, последний с двумя белыми полосками. У самки наряд не такой яркий и контрастный, с беловато-желтоватым низом, но полоски на крыльях есть и у нее. Вид перелетный и оседлый, с 18 подвидами Евразии, на островах Восточной Атлантики и Северной Африки. Был завезен в Новую Зеландию. Преимущественно растительноядная птица.